место Священного Писания. Второе послание Петра, третья глава, с третьего и четвертый стих. «Прежде всего знайте, что последний девица наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям, и говорящие, где обетование пришествия Его. Ибо с тех пор, как стали умирать отцы, от начала творения все остается так же». Два дні назад ми утром проснулися, точно так же саме сонце поднялось на востоки. Пройшло день, на Западі, лягло спать. Коли Шевченко казав, хто вчив в Україні, піду подивлюся, де ж то сонце спати сідає. Біг, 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 біг. Ну, зрозуміло, що він не міг його знайти. Я пам'ятаю в дитинстві в селі там. У дедушки був до школьного возраста. Ну, в те время самоліти кропили при Совєтському Союзі кропили, значить поля. І ми дивимося хлопчики, сів самольот, он за тою посадкою. І ми туди галопом прибігли, а його немає. Дивимося, оп'ять злетів за той посадку. А, давай за тою, значить він там сів. Ну, Самольт опустився, свою діло зробив і далі полетів. Я хотел бы поделиться такой темой. Такой обычный день. Ложась вечером отдыхать, люди говорят друг другу, покойной ночи, до утра. Утром поднимаюсь, говорят, доброе утро. Муж идет на работу, до свидания, жена, до вечера, встретимся. Люди отдыхают спать пожелают друг друга покой ночи до утра. И так проходит год, 20 лет, 40, 70 лет. И ничего обычного нету в этом. С тех пор, как стали умирать отцы, все от начала остается все так же. И никакого изменения как будто бы нет. Когда мы обращаемся в Священное Писание, где в Луке написано в 17 главе 26 стиха. «И как было во дне Ноя, так будет и в пришествия Сына Человеческого. Ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег и пришел потоп и погубил всех. Так же, как было его дни Лота, ели, пили, покупали» продавали, садили, строили. Но в день, в который Лот вышел из Судома, пролился с неба дождь огненный и серный и истребил всех. Самый обычный день. Ничего не предшествовало никаким катаклизмам, бедам. Обращаясь в бытие, когда Бог сотворил человека, дал определенные указания для человечества. Но вот однажды он увидел, 6 глава Бытия, 5 стих, и увидел Господь, что велико развращение человеком на земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И Бог посмотрел на землю, и он увидел такую картину. Велико развращение человека. Все мысли, сердца, помышления, зло во всякое время. Седьмой говорит, и сказал Бог, Истреблю с лица земли человека, который я сотворил, от человека до скотов, и гадую и птиц небесных, и Истреблю я, ибо раскаялся, что создал их. Вот такое определение было у Бога для человека, и не только человека, но и для всех животных. Но когда Бог внимательно просмотрелся, то он там увидел одного человека. Что же он увидел о нем? 9 стих говорит, вот же тие иной, Ной был человек праведный и непорочный в роде своем, Ной ходил пред Богом. Я хотел, чтобы мы заметили это несколько слов. Ной ходил пред Богом. Четыре слова. Ной ходил пред Богом. Люди, пробудившись утром, обычный день, запланировали кто на поле, кто в лес, кто еще куда-то, не знаю. Библия умалчивает об этом. Но вечером пришли и смотрят, у соседа много-много бревен. Ной, а что это у тебя столько бревен? Что ты хочешь забираться делать? Бог сказал, истреблю землю, сделай ковчег для спасения тебя и дома твоего. Ной, да в своем ли ты уме? Может так, может иначе, не знаю, Бог знает. Люди обратились к Нему. Но Ной не стал смотреть на то, что говорят люди, как о нем думают люди, но он продолжал делать то, потому что Ной ходил перед Богом, и он исполнял то, что говорил ему Бог. Да, прошло время, мы не знаем сколько, ну приблизительно так я рассчитываю, 70-80 лет, когда мной строил этот ковчег. И когда меня повезли в этот ковчег, пусть о том не знаем, где он, как, что с ним произошло, но подобный тому есть ковчег, у вас тут в Америке, у нас в Украине его нема. Огромные сооружения. И что же произошло дальше? Утром люди поднялись, такой же самый день, как всегда, запланировали идти на труды, на работы, но что-то произошло в этот день. Читаем 11 стих 7 главы. Вторая половина, говорит, в сей день разверли все источники великой бездны, и окна небесные отворились, и лился на землю дождь 40 дней и 40 ночей. Такой обычный день. И произошло истребление человека. Библия говорит, что Ной построил средство, и это средство помогло ему перейти из первого мира во второй мир. Сегодня Бог говорит, сделай такое средство, мне и тебе, для того, чтобы оно не сгорело в огне, и чтобы это средство могло перенести со второго мира в третий мир. Далее Христос обращается и говорит, как было в одни лота. А что же было в одни лота? Читаем мы эту историю, очень интересная. Кто не читал, почитайте. Дядя, его Бог избрал, и он пошел в ту землю, которую указал ему Бог. Он был очень послушный. Бог благословил дядю, стада его распространились очень много, но вместе с дядей пошел и племянник. Бог благословил дядю, я думаю, что и племянник был благословен, бо Библия говорит, что стада их были неуместительные. Слушайте, с дядю, кого я дяди? Бог благословляет дядю, а вместе с дядей благословит и племянника. Благословенный этот муж был. И что же он сделал? Произошло отделение. Это нормально. Потому что так написано, оставить человека отца, мать. Это не значит, что нужно отречься, отказаться от них. Нет. Но так Бог устроил. Будет новое семейное государство, свои новые законы будут. Об этом Библия говорит, оставит. И произошло разделение. Я не знаю, как выбирал лот, но посмотрел, о, трава отличная. Как-то поправлю свое материальное положение. Дяди-то зачем? Ему детей нету, а у меня семья, дети. И выбрал, но оказалось, что выбрал не лучшее. Если бы по праву он сказал, дядя, тебе право выбора, ну а я как племянник уже потом. Племянники, дайте выбор дядям вашим. Они имеют жизненный опыт, лучше знают. И мы видим, что Лот выбрал не лучшие. Жители того города, где поселился Лот, были люди грешные. И Бог говорит, пойду посмотрю, потому что велик вопль ко мне точно ли это так? Разве Бог не знал? Знал. Но Он послал. И пришли ангелы. Когда ангелы пришли, возвестили Лоту, кто у тебя есть? Пойди скажи, что мы истребим город. И Лот пошел. Пошел к зятям своим, не знаю, наверное, больше двух было. Возможно, и внуки были, и стал объяснять. Это было ночью, постучал. Возможно, они уже спали от трудового дня. Потому что кто-то спал, а кто-то веселился, ел и пил, роскошествовал. То есть, что ты будешь? Да вот, Бог сказал истребит, выходи, выходить нужно из этого селения, из этого города. Ну, тест, ты уже совсем стар стал. Ночью приходишь, будешь, спать не даешь, завтра днем придешь. Ну, увы, до завтрашнего дня они не дожили. Такой обычный день, как и все дни. Ничто не предвещало никакого события, никакой беды. Но почему-то священное писание, обращаясь, говорит, вспоминайте и жену Лота. Вспоминайте и те события, которые были с теми людьми, вспоминайте, для того, чтобы вы не были такие, не поступали так, как поступали они. Обычный день. И ничего не предвещало. И что же Христос говорит? И далее Христос говорит, так будет в тот день, когда Сын человеческий явится. Самый обычный день, как и все дни в году, ничего не предвещало. Многие люди не верили, кто-то верит, кто-то нет, но большинство, наверное, не верили. Но 22 июня 1941 года грохот разбудил многих людей. И, как потом сказали, Киев бобили. Нам объявили, началась война. Кто-то, мой, пережил, наше поколение это не пережило, мы не знаем, что такое. Но такой обычный день и прошла Великая Отечественная война, то, что мы изучали в школе. Такой обычный день. Зашло солнце. Люди уехали на работу, потому что здесь в основном ездят на своих машинах. Добрый день, все началось прекрасно, все началось хорошо. И вдруг в 18.39 по местному времени здание содроглось. Через 20 минут опять содроглось здание. И два здания, большие хаты, они упали, рухнули сотни людей погребли. Может быть, там был христианин, не знаю, статистика не мой а вы здесь имеете. А многие, просто не зная Бога, погибли. Может быть, кто-то успел помолиться, Господи, если ты есть, каюсь, проси меня. А может и нет. Такой обычный день. Такой самый обычный день. Многие просто не верили. 24 февраля 22 года прошли взрывы, и многих погубили, многие умерли, многие не ожили, и началась в Украине война. Обычный день, ничто не предвещало, и Христос говорит, то, что так будет, и в пришествии Сына Человеческого. Говорит, и не думали, как пришел потоп. Сегодня благоденствие, сегодня люди хорошо живут. И говорят, с тех пор, как стали отцы умирать, все остается так же. Никакого нету, не видно его пришествия. Кто-то говорит, а еще не исполнилось то, а еще не исполнилось то пророчество, то Писание не исполнилось. И ожидают его исполнения. Но в такой же самый день. Что же делали в такой же самый день? Ели, пили, покупали, продавали, строили, все так же само. И что же произойдет в такой же самый обычный день, как и все? Написано в 1 Фисалкинце, в 4 главе, 15 стих и ниже, «Ибо это говорю вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до предшествия Господня, не предупредим умерших, потому что Сам Господь при возвещении, при голосе Архангела, который Божий судит с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними воскрешены будем на облаках, в средине Господа, на воздухе. И так всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга этими словами. Слава Богу! Передо мной пропетый этот псалом. Чудесный псалом, как хочется в небо. А хочется в небо? Ой, дуже хочется. Дуже хочется в небо, чтобы быть там с Господом. Когда-то Клименко, кто в маяках был, помните служение. В конце 80-х, тысячелетие крещения Руси было. Отмечалось в Советском Союзе такое большое событие. В маяках были такие большие служения связные. Приезжал Клименко, кто-то, может, помнить, знает о нем, слышал, артист большой. И когда он говорил о спасении, о небе, то самый, ну так он высказал, дешевый материал, это чистое золото, по которому будут люди ходить, аллилуйя. Как хочется в небо, я хочется туда. Кто бы дал мне крылья, кажется, взлетел бы, полетел бы туда. Но крылья веры дал нам Господь, аллилуйя для того, чтобы мы могли с верою выйти в то вечное, то, что приготовлено любящим, не всем, любящим, тот, кто ходит перед Господом. Мной ходил перед Богом, и его не стало. Такой же самый день будет, о чем Христос сказал, двое на поле, один берется, второй оставляется. Такая же самая ночь, как и все остальные, но один берется, а второй – Оставляется. Господи, я не хотел бы, чтобы ты пришел уже сейчас, потому что не готов я еще. Приготовь мое сердце и возьми в свои вечные обители. Как оно будет? Очень просто. Ученики смотрят. Христос дает последнее наставление. И вдруг, без кораблей, без могучих ракет, Его ноги отрываются от земли и Христос поднимается. Я не знаю, в то время, если было зафиксировать на камере, как сегодня у нас, я хотел бы посмотреть все эти события, библейские, о тех мужах веры, которые они шли по этой земле, взирая на начальника совершителя веры. И Христос поднимается. Возможно, рты пооткрывали. Я бы тоже рот открыл бы, дивился. Иисус, ты ушел туда. Ангел является в речи самый Иисус, вознесшийся от вас. Он придет таким же самым образом, в такой же самый обычный день, как и все остальные, где будет день, где будет ночь. Но что-то произойдет в такой же самый день. Господь при Возвещении и голосе Архангела Твой Божией сойдет с неба. Три таких события происходят на небе: голос архангела, труба Божия и Христос сходит. Три события происходят на земле: мертвые воскресают, живые меняются и в небо поднимаются. И Павел говорит: молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашим собрании к нему его пришествие а наше собрание и встреча говорит встретение на воздухе и так всегда с господом будем аллилуйя и не надо будет на работу ехать не надо будет куда-то ехать это будет всегда с господом на небе в вечности и он, говорит утешайте друг друга этими словами да благослови вас господь